Та Астанинская хартия, которая была принята, она действительно очень важна тем, что, во-первых, она сочетает в себе хельсинские принципы и развивает их в дальнейшем. Поэтому мы видим такой мост, что ли, который протянулся из 1975 года до 1910 года. Это очень важно. Кроме того, я бы хотел обратить особое внимание на то, что, вот смотрите, последний саммит ОБСЕ был 11 лет назад в Стамбуле, да, и вот именно там Россия подверглась жутчайшим нападкам и таким довольно оскорбительным принуждением. Например, нас там принуждали вывести свои базы оттуда, из Приднестровья, из Грузии там, и прочее, прочее. Вот. А сейчас произошло, так сказать, все совсем по-другому. То есть этот саммит закончился в таком позитивном, что ли, духе для нашей страны. И вот как раз так сказать, председательство Казахстана в ОБСЕ, оно этому способствовало. Действительно, может быть, не были достигнуты прорывные такие вот моменты, как какие-то либо шаги по урегулированию того же Карабахского конфликта. Не все сразу, как говорится, делается, да, но вот я бы еще раз хотел обратить внимание на то, что для собственно, России это было таким вот очень хорошим знаком, что именно не было такой вот огульной и нехорошей критики, что ли, по сравнению с той, которая была 11 лет. Я считаю, что это очень большое такое вот достижение еще и в этом. Да, на саммите обсуждали вопросы вот этой вот безопасности, да, единой, европейской, которая может превратиться в единую евразийскую безопасность, да, с теми предложениями, которые выдвинул буквально накануне саммита в своем послании президентском, наш президент Дмитрий Анатольевич Медведев, да, это тоже, я считаю, один из важных позитивных вариантов, да, и кроме того, как уже заранее предполагалось, на саммите постепенно началась вот эта вот синхронизация разных организаций, таких как ОБСЕ, Совещание по мерам доверия в Азии, с тем же ШОСом, их сближение друг с другом. И я считаю, что вот именно это даст в конечном счете очень благоприятное вообще значение и влияние на ситуацию на всем Евразийском континенте, начиная, скажем так, от Атлантики и до Тихого океана. То есть это, я уверен, будет способствовать тому, что многие конфликты, существующие на Евразийском континенте, те, которые я уже перечислил на территории Приднестровья, Молдавии, на территории Карабах, в Грузии, а кроме того, тот же Афганистан, если мы возьмем, это тоже очень такой важная точка, да, синхронизация деятельности всех этих организаций, я уверен, она может привести к более, так сказать, значимому, что ли, урегулированию этих конфликтов. И это, я считаю, тоже одно из важнейших, так сказать, моментов, которые были на этом саммите. И кроме того, я действительно хотел бы сказать, что имидж Казахстана очень сильно улучшился, что ли, стал вообще очень таким благоприятным в мире. Я сам совсем недавно, в течение этих 2 недель, был 2 недели назад в Румынии, в Бухаресте, на конференции, которую проводили Европейская народная партия, это группа партий христианских демократов в Европарламенте по безопасности в Черноморском регионе и в регионе Средиземного моря. Так вот, там они все, там были и представители Испании, Италии, Великобритании, Франции, собственно, Румынии, Польши, Словакии. Так вот, все они с большим вдохновлением, воодушевлением говорили о Казахстане. Там, например, представитель Словакии выступал, он сам работает в Брюсселе, в Евросоюзе, и доклад его был посвящен по, так сказать, проведению таких волоконных кабелей, что ли. Может быть, это мелкая такая ситуация, но я считаю, все равно важна. И он выделил Казахстан как страну, которая как бы будет связующим звеном между Китаем, с одной стороны, и странами Восточной и Западной Европы. Он предлагал еще, естественно, Россию к этому присоединить. То есть это показывает то, что Казахстан, он еще больше набирает силы, становится одним из тяжеловесов мировой политики. Кроме того, еще последнее, так сказать, я могу сказать то, что тоже 3 года назад я работал в Миланском
университете имени Луиджи Бакони, а этот университет, он как бы ассоциирован с концерном Эни известным, который газ и нефть, да, так вот, у них там есть отдельная секция, посвященная Казахстану, потому что концерн Эни очень плотно работает на Каспийском шельфе, и не только, так сказать, нефть и газ добывает, ну, вместе с казахстанскими коллегами, но еще и проводит очень большую работу по, так сказать, строительству больниц, детских садов и прочее, прочее. То есть имидж Казахстана на Западе действительно он очень и очень хороший. Вот коллега Казанцев, который вот тут выступал, он быстро ушел, вот он это говорил, я вот хотел бы вот это вот добавить. Ну и я думаю, что в дальнейшем, так сказать, теперь Казахстану предстоит председательство в Совете министров Организации Исламской конференции со следующего года. Я думаю, он тоже достойно проведет вот это председательство в такой вот уже, так сказать, восточной во многом организации, да, и это будет продолжение вот этой вот синхронизации между западными и восточными структурами. Скажите, пожалуйста, итоги саммита как-то скажутся на перезагрузке российско-американских отношений? Хотелось бы, конечно, но сейчас очень многое будет зависеть от того, как пойдут дела, собственно, в Конгрессе и прежде всего вот в Палате представителей, ну и Сенате, да, потому что после последних выборов республиканская партия получила, причем очень солидное большинство, и теперь сменится практически все руководство Палаты представителей, придут и спикер республиканец, и председатели комитетов, таких важных, особенно как комитетов по международным делам, да, и они резко против настроены, вот многих вот договоров, которые мы подписали уже там по СНВ и прочее, прочее. Поэтому вот здесь, конечно же, можно ожидать всего. Не только, так сказать, успешных вот этих вот действий, которые были вот до последних моментов. Но я думаю, можно надеяться на то, что все-таки для Соединенных Штатов пока все-таки демократическая администрация, она как бы вот президент и, как сказать, вот госсекретарь, все это в их руках, да, и все-таки большинство в Сенате, там 51 голос, 53 точнее голоса в руках демократов, можно надеяться на том, что все-таки эта перезагрузка будет, так сказать, продолжаться. Но, еще раз говорю, вот сейчас уже не с такой долей уверенности об этом можно сказать, как еще там вот в конце октября.